Всем привет. Приехал домой, открыл голубей. Сейчас сами с перелета, короче, идут, потому что погоду почуяли. Голубь один только что, этот самый, рыжий, в горе стоял просто. Ну, я не захотел его, не трогал ничего, не снимал его. Думал, он сядет. Смотрю, и ветер такой. Смотрите, какой ветер. Как на... Вот он идет, видишь, вон он идет. Я даже его и не видел, а низами идет. Вот эта погода сыграла. Он идет низами, в горе был. Ой-ой-ой. Короче, выхватил, видать, поймал какую-то прослойку. Вон он идет низами. И потом понял, что погода не для него, так сказать. Ну его нафиг. И он как бы хопа пришел. Не знаю, надо, наверное, накормить этих голубей. Потому что сейчас беды, короче, этот погода мне сделает сейчас. Он как порывами, ну, дунет. Он, видишь, он сам голубь уперся, он красный, белохвостый. Да, они повылетывались голуби уже такие, ну, только чуть ветерок, они как бы хлоп уже. Ну, кто понимает, тот понимает, что весна идет сейчас. Ну, тут голубочек штук, наверное, 7, наверное, есть таких, что нежелательно было бы их проранивать. Вот белохвостая голубка. Это голубь один, там перина сломалась у него. Вот пара сизых. Две голубки, голубка белохвостая, споровался. Вон тот красный пошел. Иди. Никто тебя подпугивать не будет, потому что сейчас пульнешь любого и вперед. Вот голубка рябохвостая. Это пацану пообещал уже. Его голубочка будет. Вот один голубь. Так, куда-то голуби смотрят. А этот красный вот стоит. Ладно, не знаю, что тут снимать можно. Они с перелета сами прут. Он заперся тут и стоит там, танцует. Чуть-чуть бы как-то был бы ветер по-другому, блин, полегче. Я бы, конечно, лупанул бы их, но я знал, что такая фигня будет. Открываю, они вылетают, короче. Чук и пошли. Ну, тот, главное, сел тот. Этот тоже сядет. Куда не денется. В общем, подождал, он на посадочку уже идет. Красный. Вот. О. Танцор. Сейчас посмотрим, что за красный. Бо не все тут одинаковые. Ого, вот тебе воробьи эти гадские пугают. Сейчас посмотрим. Споровался с голубкой, гля, голубка подхватилась чуть-чуть, он сразу за ней. Вот дает. В общем, небо темное такое. Что его делать из дави? На таком небе вон туча как метет. Ехал, блин. Шугануть сейчас. Что-нибудь. Ладно, может перелетят так. Да не, уже, наверное, ничего не получится. Голубочка 1-1. Красный рябогорлый. Голубь 1-1 путевый. Очень путевый. Белый залиненный. Да, погода серьезная. Все, хорошо, что рисковать я не стал.
то вечно, блин, в эти ветра шурую их. Ладно, всем привет. Не знаю я, что тут можно снимать. Дождемся солнышка, потом что-нибудь снимем. Может, что-то поинтереснее. Вот голубь племенной 1-1. Голубина конкретная. Еще по старым голубям. Вот это тоже 1-1. Племенной голубок. Но этот по летунам, а тот такой, что жаба давит. Там крылище такое у него интересное. Он когда стоит, там показывает как бы 3 вида полета сразу. То есть чуть ветерок подошел, как проторцовывают. Потом как бы раз круглым становится. Чуть ветерок дунул, раз чуть-чуть подложился. Так, ладно, все, всем привет. Ничего интересного пока не вижу.